зале и приглашаем на романтическое свидание с осенью. В страну поэзии и музыки. В страну, которую так загадочно назвал поэт Игорь Северянин, «Собущуюся грустью». Осень. Слушайте звучание этого слова. Днем легкий шелест падающего листа. Пушкинская, лесов таинственная сень, и Есенинская, и роса, и сила, и синее что-то красивое. Осень России всегда была порой, которую выступали многие писатели, художники, поэты и музыканты. Они открыли нам свою душу, запечатлели в своих произведениях бесконечную любовь к природе России, прекрасного времени года осени. Осень, сказочный чертог, всем открытый для взора, просеки лесных дорог, заглядевшихся в озера, как на выставке картин, залы, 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 вязов, ясень и осин, в позолоте небывалы, липы, обруч золотой, как венец новобрачный, лик березы под котой, подвенечный и прозрачный. Погребенная земля, и лесу в канавах, ямах, в желтых пленах и веля, словно в золоченых рамах, где деревья в сентябре на заре стоят попарно, и закат на их коре оставляя свет янтарный. Где нельзя ступить во враг, чтобы не стало всем известно, так бушует, что ни шаг под ногами лист древесный. Где звучит в конце аллей эхо от крутого спуска, и за вишневых лип застывает весь сгустка. Осень, древний уголок, старых книг, одежд, оружия, где сокровищ каталог перелистывает скуры. Подобно живописцу или ваятелю, рисует и лепит осенние пейзажи. У поэта слово, у композитора звуки, у художника краски. И каждый из них по-своему описывает это необыкновенное время года. У вас прозвучит романс на стихи замечательного русского поэта Сергея Есенина. Положенный на музыку, его стихи становятся еще более проникновенными. Печально
кто из вас, друзья, видал, как все в лесу переменилось? В лесу был, да, осенний бал. Деревья все принарядились, кто в пестрый шел, а кто в атлас. Лишь сосны строгие да ели свой хвойный бархат, радость глаз. Опять сменять не захотели. Нагладив желтый свой батист, пришла красавица-березка. И вдруг стряхнула первый лист, как тонкий волос у прически. Явившись раньше всех на бал, оркестром ветра оглушенный, с рябиной ясень танцевал. На удивление приглашенных, и позабыв про этикет, так громко клен в ладоши хлопал, что сбросил строгий свой манжет и сделался чуть-чуть растрепан. А старый дух, качнувшись так, не в силах был остановиться. А мы хотели точно так в осеннем вальсе закружиться. Чудеса. Какие великолепные слова.
все волшебно. Слова несомненно великолепные, но только вас я не очень люблю. Тоскливо как-то после веселого лета разглядывать несуществующие чудеса и верить в то, чего нет. Да ты только представь, падающие лица всех оттенков. Давай, включи воображение. Ну? Что ну? Представил. И что же ты представил? А, старенький уставший дворник весь день ведь это павшие листья. Да, развивайся по мысли дальше. Они все падают и падают. Уже? Падают и падают. И повторяешь. Все умирает, все вянет, все засыпает. Но есть и свои плюсы. Например, осень просыпается вдохновением. Одна такая осень подарила нам удивительные пушкинских сказок. И даже младший школьник сказал, что это осень. Осенью открываются театральные сезоны. Любимые артисты возвращаются к нам отдохнувшие и готовые порадовать нас своими новыми премьерами. Действительно, отовсюду возвращаются отдохнувшие учителя, которые так и норовят порадовать нас своими контрольными и самостоятельными. В общем, настроение у меня что ни на есть осеннее, пасмурное. Кстати, даже многоуважаемый Александр Сергеевич Пушкин говорил, унылая пора. Ну и что ж ты замолчал? Продолжай расначивать? Ты когда еще забыл? Я так и думала. А на самом деле Александр Сергеевич, как и многие поэт, признавался в любви к России в паре. Унылая пора, очей очарование, приятно твоя прощальная краса. Люблю я пышное природное питание, бобрец и золото от этих леса. И мост. И каждый осень где расцветает вновь. Здоровье моему полезен русский холод. Привычкам бытия, но в чувство любовь. Чередой слетает солнце, чередой находит голод. Люблю я пышное природу и питание. Легко и радостно играть в сердце кровь. Желаю я снова счастлива, мёртв, я снова жизнь. И забываю мир не в сладкой тишине, я сладко усыплён моим воображением. И пробуждается поэзия во мне, душа стесняется лирическим волнением. Трепещет и звучит, и ищет, как во сне, и злится, наконец, свободно проявление. И тут ко мне идет незримый рой гостей, знакомцы давние, плоды мечты моей, и мысли в голове волнуются в отваге, и рифмы легкие навстречу им бегут, и пальцы тянутся к перу, перо к бумаге, минута, и стихи свободно потекут. Наиболее плодотворным временем творческой жизни Пушкина. Но никогда он так много не создавал произведений, как в болтинскую осень 1830 года, когда поэт был вынужден провести все три осени в месяц в своем имении Болтино. Здесь он окончил роман в стихах Евгения Онегина, написал четыре маленьких трагедии, повести Белкина, около 20 стихотворений и множество литературно-критических статей и заметок. Узкая душа созвучна осенью, и в той, и в другой много грусти и печали. Это время года навевает философские раздумья о смысле жизни, о ее скоротечности. Осень ассоциируется со зрелостью человеческой жизни, со временем подведения итога и смиренным принятием всего совершающего. Осень погостит на нашей земле, осыплет всех щедрыми дарами и уйдет. Но уходит она медленно, останавливается, оглядывается, чтобы послать нам последние хлопья, последний привет. И мы ловим эти ее прощальные ласки и вспоминаем все светлое, хорошее, красивое, что в ней было и чем она наполнила нас. Thank you.
есть в светлости осенних вечеров умильная таинственная прелесть, соловещий блеск и пестрота дерев, багряных листьев, томный легкий шелест, туманная и тихая лазурь над грустной сиротеющей землею, и как предчувствие сходящих бурь, порывистый холодный ветер порою, ущерб, изнеможение, и на всем та кроткая улыбка видания, что в существе разумном мы зовем божественной стыдливостью страдания. Хорошо, не правда ли? Светлость вечеров. Лирическому герою близка душа природы. Понятно каждое ее движение, внятен язык. Красота природы представляется укращанием. В блеске и быстроте дерев он видит зловещие признаки смерти. Мы пяли с лазури, связывает болезнью. Но боль свою природа никому не доверяет, никого не обвиняет жалобу. Божественной стыдливостью страдания называют такое поведение разумного существа. Божественная стыдливость, потому что так вел себя Спаситель. Всех понять, утолить печаль всех, за всех принять страдания. Осень. Ей отдал дань и Иван. Как грустный взгляд люблю я осень. В туманный тихий день хожу, я часто в лес и там сижу. На небо белое вижу, пушки тёплые сосен. Люблю гусаря кислый лист, с улыбкой, развалясь ленивой, мечтой заняться прихотливой, да слушать дядю, он свист. Трава завяла вся, спокойный свист растет, спокойный блеск тихой и свободной, я предаюсь душою всей. Чего не вспомню я, какие меня мечты не посетят, а сосны гнутся, как живые, и так загадочно шумят, и словно стадо птиц огромных внезапно ветер налетит, и в сучьях спутанных и темных нетерпеливо прошует. Помнишь, родное, далекое,
могучего небо широкость, глядя за могучего небо широкое. Совсем другие чувства испытывает осень лирический герой стихотворения Ивана Алексеевича Бунина. Его наполняет буйная радость от сознания собственной молодости, силы, полноты чувств. Он сам хочет вихрем кружиться по лесу, встречать, и каждый мертвый лист встречать восторгом радостно безумно. Ибо закончил свое земное существование, лист летит в вечность. Иван Бунин. Листья падают в саду, в этот старый сад, бывало, ранним утром я уйду и блуждаю, где попал. Листья кружатся, шуршат, ветер шумом налетает, и гудит волны сад, и угрюмо замирает. Но в душе все веселей, и люблю, я молод, молод, что у меня этот шум аллей, и осенний мрак, и холод. Ветер вдаль меня влечет, звонко песнь мою разносит, сердце страстно жизни ждет, счастья просит. Листья падают в саду, падают, кружат за парой. Одиноко я буду, по листве более стану. В сердце новая любовь, и мне хочется ответить сердцу песнями и вновь беззаботно счастье встретить. Отчего ж душа болит? Кто отпустит меня жалея? Ветер стонет и пылит по березовой аллее. Сердце слезы мне теснят, и, кружась в саду грюмом, листья желтые летят с грустной щекой. Thank you.
красоту, какую привели, потому что она часть нашей души. У Константина Паустовского есть такие слова. Если мне хочется иногда жить до 120 лет, только потому, что одной жизни мало, чтобы испытать до конца все очарование и всю исцеляющую силу нашей родной природы. Любовь к российской природе – один из важнейших признаков любви к своей родной стране. Осень, несмотря на то, что это самое грустное время года, остается самой прекрасной и очаровательной породой. И пусть проходят столетия, и новые поколения будут слагать стихи и песни об этом удивительном времени года, в паре очей очарования – осень. Подошел к концу наш вечер, и пусть за окном бушует ветер, шумит дождь, но мы надеемся, что у всех хорошее настроение, потому что сегодня мы прикоснулись к прекрасному и смогли создать поэтичную картину осеннюю. А впереди у нас еще много похожих встреч. До новых встреч, дорогие друзья!